Всем привет, с вами репетиторская школа Буки. Задание номер 28. Катушка индуктивности L50 генри последовательно приедана до конденсатора. Вы, значит, конденсатора, и еще помню разунуя, на должину хвыли янда 600 метров. Уважайте еще π квадрат до 10. Ну вот, во-первых, вспомним, как ищется период колебаний в контуре, состоящем из катушки, из конденсатора. В общем, это просто формула 2π коре из LC. Тогда нам еще для решения задачи необходимо вспомнить связь между периодом и длиной волны и скоростью волны. Ну, то есть, как, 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 какой здесь принцип? Если у нас в контуре поддерживается колебание с периодом t, которому соответствует длина волны янда, то этот контур будет резонировать вот как раз с такой же длиной волны янда. Тогда вот осталось только выразить искомую С из этого уравнения. Тогда С... О, только вышло немного нехорошо. Вот две величины С. Здесь давайте я назову V света. То есть тут должна стоять скорость нашей волны света. Тогда С равняется янда на скорость света Умножить на 2π это все в квадрате разделить на 5. Вот, в общем, наше выражение. осталось вас подставил только цифры. Емкость равняется 600 в квадрате. Разделить. На скорость света. Это тоже в квадрате. Это у нас тогда будет 3 на 10, восьмой в квадрате, то есть 9 на 10. 16 умножить на 4 и в квадрате считаем десяткой, разделить на 1 умножить на 50 и приставка микро дает нам 10 в минус 6. Ну, осталось это все посчитать. Ну, во-первых, можно сократить шестерку, вот эти вот две шестерки девятку и четверку. Теперь здесь у нас остается стоит 10 в четвертой. И давайте сокращать. Во-первых, 10 в минус шестой. здесь нам оставляет только 10 в десятой. Тоже сокращаем. У нас остается 10 в минус шестой. Да, и ответ нас просят выразить в нанофарадах. Ой, только извиняюсь, тут плюс шестой. вот 10 и 4, плюс 6 остается. Тогда, ну вот, пока что имеем 50, вот 500 даже, умножить на 10 в шестой, то есть 5 умножить на 10 в восьмой, таким образом это 2 умножить на 10 в минус 9 фарад, что 2, что составляет 2 нанофарада? Ответ 2 нанофарада. Спасибо, что досмотрели видео до конца. Не забываем ставить пальцы вверх, подписываться на канал. Будет еще много интересного.